Знаете, о, спасибо. Из праздника вас, у нас завтра день города, с днем рождения вас. Вы знаете, журналистка меня спросила, а что вы так часто ездите на этот фестиваль? Что вас здесь привлекает? И я подумал и ответил. Говорю, вы знаете, здесь умные люди умеют дурачиться, не боятся быть смешными, а значит настоящими. И мне сегодня удалось значит, у меня номинация реклама. Реклама. О, да, но я не последний. Я не последний человек в этом деле, и даже приятно мне вручить будет или объявить победителя, потому что рекламу, в которой я снимался, вы даже помните такую рекламу, она называлась Встретить старого друга, если помните, да? Правда, был алкоголь, но ничего. Эта реклама получила статус международной золотой рекламы, что очень приятно. Поэтому я желаю, чтобы ваш фестиваль вошел в какой-то мировой рейтинг и получил статус какого-то вот такого золотого. Спасибо. Очень этого хочу.